Глава Коми рассказал вице-премьеру Российской Федерации Юрию Трутневу о том, как единая субсидия помогает развивать арктические районы республики. Встреча прошла накануне в Москве. На эти деньги в наши самые северные муниципалитеты Воркуту, Инту, Усинский, Усть-Илимский район закупают и поставляют технику для уборки снега и аэропортов. Дополнительно в этом году средства пойдут и на приобретение медицинского оборудования для арктических территорий Коми. Глава Коми обратился к Юрию Трутневу и с двумя просьбами. Первая просьба – это по Воркуте, по аэропорту, в связи с тем, что растут требования к взлетно-посадочной полосе, к помещениям аэропортового комплекса. У нас есть необходимость и потребность в очень больших средствах, которые мы не можем себе позволить из бюджета республики. И я сегодня попросил Юрия Петровича рассмотреть возможность предоставления такой субсидии за счет федерального бюджета. Это более 1 миллиарда 200 миллионов. Вторая просьба связана с лесными пожарами. В прошлом году ситуация в республике была напряженной. Засушливое лето и сухие грозы привели к множеству возгораний в труднодоступных местах, в основном в Усть-Илиме, Ижме и под Ухтой. В этом году лето, по прогнозам синоптиков, также ожидается жарким и сухим. Между тем, сегодня у республики недостаточно средств, чтобы пополнить два авиаотряда – Интинский и Усинский. Пополнить или вертолетами и самолетами, в основном это Ан-2, для того, чтобы патрулировать с большей интенсивностью, но и, выявляя очаги возгорания, как можно быстрее приступать к их тушению. Ну и плюс необходимо еще дополнительные средства на содержание временных пожарных, которых мы как раз принимаем в летний период. В общей сложности там почти 200 миллионов рублей, которые сегодня нам крайне необходимы. Вот об этом доложил Юрию Петровичу. Юрий Петрович взял оба вопроса в проработку. Ну и в ближайшее время по результатам этой проработки я доложу, как двигаются вопросы в этом направлении. Под конец встречи Владимир Уйба пригласил Юрия Трутнева, который возглавляет Государственную комиссию по вопросам Арктики, на вторые молодежные арктические дельфийские игры. Напомним, в этом году их снова примет Республика Коми.